Всем здравствуйте! Вы на канале «Говорит Маруся Лайф». Присоединяйтесь к нам. Мы сегодня немножечко занимаемся готовкой. На улице ливень. Такой ливень, что аж... Ну, кстати, по всей России, говорят, ливни заливают по полной программе. Если честно сказать, немножко так расстроены мы. Потому что приехали мы на огород. Не, первый день нормально было, сухо. В Троицу мы отдохнули. Все. А на следующий день планировали идти на огород. Но не получилось. Зарубил такой дождь. А там до этого, оказывается, еще неделю лил дождь. Всю неделю лил. И причем не просто лил, там такие были потоки воды. У нас, короче, огород поплыл. Смыло. Вот у меня грядки, они высокие, я их делаю высокими. И они все вот просто размазаны. И там вот мы не сняли, конечно, жалко вот эти места, потому что там такие вообще кошмарные эти потоки шли. Растения, конечно, сильно страдают, но что теперь сделаешь, природа же. Да и вон сейчас в этот в сад зашла, там же цветы, да что, ливень шел, да еще с ураганом, с ветрами же, и все лежит, вот просто лежит. Вы представляете, цветы все надо сейчас будет поднимать, что-то обрезать, что... Ну, все у нас так, это, в мире. Не бывает ничего, все гладко. Мы не в раю живем, мы живем в мире больших перемен. Сегодня дождик, завтра жара. Вот жара постояла, вон Юля правильно сказал. Хоть немножко отдохнуть от жары, потому что жара уже прям немножко, ну, все уже идут. Нате вам, отдыхайте. Ну, мы отдыхаем. Лучку набрали, сейчас будем делать эти лепешки с луком. Лепешки с луком мне мама научила. Она в свое время любила, очень часто их делала. А потом что-то как-то прошло у нее. Ну, возраст. С возрастом-то, конечно, люди меньше уже хочется возиться со всей этой ерундой. Тем более, когда дети уже разъехались. Кому готовить? Вроде себе что, много ли надо? А раньше она готовила много этих лепешек. Особенно летом. Почему? Потому что летом очень удобно лук. То есть лепешка с припеком, а она человек Кавказ, ну, с Кавказа. У нее это в роду лепешки, это лучший хлеб, потому что там и лепешки, и лаваши едят ведь. Но она как бы, у них не тандыр была, а просто печка. И они готовили лепешка. Готовили лепешка. Бабушка, говорит, она рассказывала, говорит, выйдет, в доме-то нельзя было готовить. Всегда готовят на юге, или в летней кухне, или на улице. Она говорит, была такая у нас не летняя кухня, а на улице печка стояла, стол стоял. И бабушка говорит, там, значит, на этой печке всегда вот эти лепешки пекла. Тесто сделает. А так как лепешка все-таки, ну, она должна быть сытная, ее делают или с картошкой. Очень вкусная, кстати, с картошкой. Мы тоже как-нибудь сделаем, потому что я все собираюсь показать вам этот рецептик. Он очень классный. Или с луком. Она говорит, лук много же припек. И как хлеб. Ой, и вкусно. Обалдеть. Ой, я сейчас заплачу. Лук у нас ядреный в этом году. Прям, ой, как хорошо мне. Вы меня спросите, что у меня с пальцем? Обязательно спросите, потому что скажете, что у вас напальчник на пальце. Вот у меня дети рыбаки. Они маме наловили целое ведро рыбы. И мама ее чистила, и вот плавником, короче, там острым местом под палец себе зацепила. И вот сразу не обработала, а пошла в огород, туда-сюда. Ну и занесла, видать, инфекцию, заболел палец. Вот сейчас вот лечу. Вот и пальчик пришлось завязать. Вот будем лепехи сейчас с вами вместе жарить и поговорим о чем-нибудь хорошем. О плохом не будем. Там и там, там и там, там и там так заливает. Хотя, да, в последнее время не очень хорошие тут новости, да. Но с природой мы спорить не будем. Мы ей не указ. Я, кстати, очень сильно боюсь вот это вот, когда хорошая погода, там раз вот такой вот, и ливни понеслись. Вот эти вот ливни очень опасны. Почему летом опасны такие ливни? Жара потом, если пойдет, растения могут заболеть. А только начало лета. А представляешь, начнет все болеть. Ой, вай. Хотя я уже начала обрабатывать, но все равно вай, я боюсь. Ну, жалко. Я говорю, в том году, как раз вот в июне у нас жарища стояла, воды вообще не было. У нас же ведь за лето огород вообще не поливался. Я говорю, чудо огород, потому что на нем весь полив шел только лишь от
Как говорится, что с неба, если упадет, росы тоже ведь, кстати, не было, потому что влаги не было, и росы не было, сухо было. Мы приезжали на огород, мы приезжаем рано утром на огород, не было вообще росы, все сухое было. А в этом году я уж мужу говорю, это ты виноват. Понаставил везде на даче бочек. Вот, вот тебе и заливать все твои бочки. У нас по всем краям бочки стоят. Он говорит, надо ж воду собирать, полив. Ну, собирай. Для чего, только не знаю. Съездили мы вообще, конечно, замечательно, потому что, несмотря на то, что погода на Троицу ездили, были на кладбище, родные повстречались, отдохнули. Позанимались на даче уборкой, немножко обихаживанием. Муж мне кухню сделал. Все руки у него не доходили кухню сделать, потому что, ну, некогда, посадки туда-сюда. А тут он мне кухню сделал. У меня теперь рабочий стол шикардосный. У меня теперь там свет есть на кухне. У меня теперь еще, полочки еще сделал для хранения вещей. Я говорю, ну как хорошо-то. Я говорю, дождик-то пошел. Вовремя хоть дела поделали. Я тоже повозилась, очень много дел поделала таких. Ну, в виде уборки, там, наведения порядка, туда-сюда. Так что мы отдохнули хорошо на даче. Прям вообще неохота уезжать. Вообще неохота. Я прям там жила бы, я уеду, буду жить. Не могу прям. Не хочу. Вот приезжаешь в город, ощущение сразу другое в городе. Заезжаешь вот в город, и уже все вот прям вот как будто на тебя что-то давит. Какой-то пресс. Так нехорошо. Ходили за первой ягодой. Свою первую Викторию собрали, поели. 2 раза собирали, 2 дня подряд. Вкусная. Мы сейчас отъедаемся. А я всегда говорю, я за то, чтобы первую ягоду всегда кушать. То есть нужно поесть ее, насладиться, а после можно уже и заготавливать. Я не люблю так вот сразу все, заготовки и ничего не есть. Хотя я такой человек, когда я собираю ягоду, я никогда не ем ее. Заметила за собой, вот многие говорят, ой, ты наелась, и ты попробовала? Не, я вообще ни одной ягодки. Вот я пока хожу по полю, собираю, да, там, ну, землянику, я вообще ни одной ягодки не съем. Чернику собираю, ни одной ягодки не съем. Клубнику собираю, ни одной ягодки не съем. Не знаю почему. Вот когда она только будет собрана, уже... Да, а вот когда мы ее соберем, а мы ее собрали вечером после рабочего дня трудоемкого, сели, и на ужин у нас была земляника с козьим молоком. Обалденно вкусно. Сейчас я даже покажу вам нашу земляничку. Мы немножко набрали, потому что съездили, только увидели, что она пошла. Она только-только у нас пошла, и мы решили немножко набрать, покушать. Это мы остатки привезли. Ну, мы съели и поели там хорошо, поужинали с молоком. А это еще привезли. Сейчас мы ее тоже с молоком будем есть. Вкусняшка. Аромат чувствуешь, да? Вообще обалдеть не встать. Вкус. А какая она вкусная. Вон я Юля, она не ела никогда с молоком. Я ей говорю, давай с молоком попробуй. Она вкуснейшая. Я молоком заливаю просто. И ложкой чуть-чуть разминаешь. Получается как в йогурт такой вкусный. А некоторые добавляют немножко сахара, оно вкуснее так, ну послаще. Как оно вкусно. Я вообще, когда первый раз землянику увидела, мне 18 лет только было. Если так подумать-то, да. Родители купили в деревне дом. Мы сначала с папой приехали, а потом мама приехала. Вот когда мама приехала, пошла земляника. Как раз она в июне где-то, в конце июня. И мы набрали, а там, знаете, там такие... Там ее невидимо. Там она вот, я не знаю, она прям вот вообще, там даже ходить не надо. Там вот садись вот так вот на полянку, просто садись. И все твое. И ты с ведром оттуда уходишь. Там реально очень много ягод, где мы жили. И клубника, и земляника, и очень много, и вкусная такая. И вот просто это, папа пошел и набрал ведерко 5-литровое. Ну, я не знаю, сколько, быстро он очень набрал. Пришел. И вечером мама, я никогда не забуду, такая у нас была миска большая, ну как тазик. Вот я всегда говорю тазик. Большая-большая миска. И она ее туда перебрала. Она, типа, давай варенье. Он, какое варенье? Молоко давай. Парное молочко свежее купили. И туда налили. Пап налил, размял. Чуть-чуть сахарочку. Ну, все равно дети сладкое там. И вот он нам говорит, ешьте. А мы сидим и думаем, а как, папа?
Он говорит, хотите оттуда ешьте ложками, хотите каждый себе наложите. Но мы как начали оттуда наяривать. Ну что у нас тогда еще ребятишки, мы маленькие были. Ну, я-то уже взрослая была, а двое еще у мамы мелких было. Нас народу много, еще у нас племянник у мамин был. И как бы толпа большая. И вы знаете, мы так ее наяривали, она такая вкусная. Остановиться не могли. Папа, вкусно? Ага. И вот мы с тех пор землянику только с молоком. Кстати, многие вот не знают, а землянику кушать очень полезно, особенно тем, у кого язвы желудка, у кого гипертония, проблемы со здоровьем. Это невидимая красота, это просто кладезь полезных веществ. И поэтому вот у земляника складывается вот с такими этими. Вот мы сейчас ее поедим, а уже вот на следующей неделе собираемся ехать собирать, потому что как бы уже все, она полностью пойдет. А нынче ягоды много. Будем морозить. Я, кстати, заметила одну вещь. Не варю сейчас варенье. Вот вообще никакого смысла в варенье не вижу. Кроме, конечно, яблочного повидла. Яблочное повидло или сливовое повидло я делаю, потому что это очень удобно делать пироги. А вот ягоды вот такие, земляника, клубника, я не варю. Бесполезная вещь. Я что делаю? Я ее перетираю. Землянику можно целиком заморозить. Ее когда замораживаешь ягодками, очень удобно потом запеканки делать. Я люблю с земляникой. Люблю так, даже достанешь, она разморозится и вот как будто свежая. Это мы делаем. Или же перемалываю в пюре и пюрешки замораживаю. И потом вот, кубиками делаю. И достаю, когда надо, она разморозится, вот прям свежая, вот просто свежая. И никакого варенья не надо. Кто-то там еще сахар добавлять. Я даже сахар не добавляю. Потому что, смысла не вижу. Но очень вкусно и так. Сейчас я вообще никаких варений из ягод не варю. Только лишь вот делаю заморозку. Это очень вкусно. И буду еще делать, если будет много, сделаю пастилу земляничную. Это я делаю всегда. Я пастилы много готовлю. Можно засушить землянику. Когда она засушенная, ее можно смешивать с чаем. И вот чай заваривать вместе с земляникой. Такой аромат, вкус. А можно делать фруктовый чай. Допустим, смешанный там земляника, еще какие-нибудь ягоды. И спрессовывать его. Получаются такие как бы квадратики чая. Его раз кипяточком залил, настоялся и пьешь. Вот обалденно вкусно. Все, рассказала все секреты. Расскажите, кто уже ягоды собирает. Может, уже кто-то даже не ягоды, а яблоки собирает. У нас же страна такая. В одном месте еще только лишь снег растаял, а в другом уже месте уже вовсю едят картошку и все остальное. Я беру 2 яйца. У меня килограмм теста где-то примерно. Немножко солю яйцо. Это у меня адыгейская соль. Я в Магните покупаю адыгейскую соль. Можно и самим сделать. Кстати, в этом году планировала сама сделать. Но не знаю, как получится с этой погодой. Что вырастет, что не вырастет. По чуть-чуть добавляем лучку и замешиваем. Кстати, луку надо больше есть. Еще готовьте вкусный салат из лука. Простые. А, кстати, у нас будет рецептик салата самого простого из лука. Как говорится, проще не придумаешь. Пока хватит нам. Будет недостаточно, еще возьмем. Решила руками делать. Не скалкой. Была у родственницы. Мы делали с ней пироги. Она мне говорит, я делаю руками тесто. Без скалки. Оно мягче так получается. И вы знаете, я такая сделала, думаю, и правда. Другой вкус, другое ощущение. Оно мягкое. Тесто не мое покупное. Врать не буду. Некогда было тесто ставить. Я только с огорода приехала. Поэтому сразу говорю, тесто покупное. Как они его делают, не знаю. Мне не нравится оно. Но пришлось купить. Свое вкуснее. Что-то не нравится мне это дело. У нас есть всегда выбор. Или мы берем, или мы не берем. Взяла, терпи. Это у нас будет сейчас первая лепешка. Не жарко как раз готовить. Вот сейчас вот печь хорошо. Сейчас и хлеб хорошо печь. Но мы, кстати, купили хлеб очень вкусный. Мы удивились, когда мы заехали в магазин деревенский. Вот все-таки в деревне, я скажу, один плюс. Большой плюс, который вот не отнять у людей. Хотя со временем, наверное, это исчезнет. В деревенских магазинах очень вкусный хлеб. Вот реально вкусный. Он делается, во-первых, настоящий. Такой хлеб. Мы просто буханку навернули с мужем за один присест.
И поэтому, когда мы вчера поехали, мы купили сразу несколько буханок. Пусть на сколько дней нам хватит, там, я не знаю. И я взяла еще, думаю, сделать квас хочу из него. Мне муж говорит, попробуй из него сделать квас. Я говорю, так он пшенично-ржаной. Он говорит, сделай. Вот буду делать квас еще. Опа. Опускаем на сковородочку. И легкий прихват с одной стороны. Потом переворачиваем и сразу же туда прикладываем лучок. Опа. Вот так вот. Уже сок дал лучок. Это хорошо. И прям вот так вот сейчас разложим его. Яичко сейчас прихватится, и лучок будет на своем месте. У нас очень любят дома такие лепешки. Всегда просят: мама, приготовь лепешки, особенно если едем куда-нибудь. Это вообще. Сейчас нам поджарится, и переворачиваю, здесь еще зажариваю. И заменяет хлеб хорошо. Как на Кавказе хлеб, по сути, не пекли никогда. Там обычно всегда пекли лепешки, лаваши. Еще, знаешь, чем мне нравится лаваш, вот лепешки, у них вот этим в кавказских блюдах. Оно вот сделано не просто так, оно сделано универсально. Берешь лепешечку или лаваш, туда зеленуху, вкусняху, туда-сюда. Раз, это как у нас бутерброд, когда хлеб отрезаешь и колбасу кладешь, да? А у них-то туда все можно положить, заворачивать, и вот лавашка. Ой, как вкусно. И самое интересное, что даже белая мука, на тот момент, когда в лаваше все-таки белая мука, она полезна будет для организма, потому что она идет зелень, там куча зелени. И вот эта зелень вся, вот этот весь лаваш переработает. Вот какая вкуснотень. Мне очень нравится вот на Кавказе. Ну, конечно, у каждой народности свое. Извините меня, у нас в Удмуртии перепеча. Какая красота, вкуснятина какая. Это же табани, какие вкусные. У всех свое, конечно. Ага, все нормально. Опа! Сейчас также подрумяним и готово. Это что это вы, говорите, лепешки это? Давно уже надо спечь. А я говорю, так мы хотели здесь на природе, около печки. Понимаешь? Он такая на меня смотрит. Ну тогда в следующий раз обязательно нужно сделать. Я говорю, так в том-то и дело. Ну, видишь, как погода нам нынче не подходит. Мы хотели, говорю, в вечернее время, когда уже закат, такой птички поют ночные. А мы такие лепехи. Можно даже печку растопить, если будет не жарко. Огонек туда-сюда. И папа говорит, так вообще на печке жарьте. Там же жарко. А у нас теперь на кухне этот свет. Там тоже можно теперь в печке жарить. Но это когда прохладненько будет. Посмотрите, какая красиво получается. Ну, мы сейчас следующий спекем. Мы еще сядем, будем с чаем пить их. Опа. Лепешечки готовы. Можно их уплетать. Что мы сейчас с Юлькой и будем делать.